So good. Друзі, всім приветик! Я в центрі Мукачева. Все тут, по-прежнему, мені тут дуже подобається. Мені бы вже хотілося, мабуть, навіть остаться тут подольше. але для цього треба вчити мову, щоб вписуватись сюди більш гармонійно. Хоча тут багато людей, хто розмовляє російською мовою. Або відповідають тобі, коли ти на російській мові щось кажеш, тобі на російській відповідають і не роблять зауваження. Це дуже приємно. Зараз хочу зайти в пару магазинів. Певно зроблю шопінг, але я ще не впевнена. Дивіться, який гарний комплект. Дуже гарний. І такі є ще в такому кольорі. Доброго дня. Сьогодні День Незалежності. Я гуляю по Мукачево Хочу знайти собі якусь сумочку, бо в мене немає з собою ніякої такої світлої сумочки. І напевно щось знайду собі. Зараз подивимось Сьогодні День Незалежності України і деякі магазини прикрашають свої витрини прапором України. Сімпатічна сумочка. Що мені скажуть? Платьице вот это, хочу сейчас примірити його. Mm -hmm. Добрий день. На вітрині гарний такий сарафан. Він великий чи маленький? А, вот ця біленька. Можна примірити? Такие джинсы есть маленькие у вас? Сподобалась была белая сухня, я еще не решила, буду я її брать или нет. Мне бы подумати. подумать. Но очень гарна. Как вам такая сумочка? Ну, нет. На мне на что-то не очень смотрится. Доброго раночку всім. Я зараз зайшла в новий якийсь заклад біля мого будинку, де я мешкаю зараз. І хочу скуштувати щось таке легке, бо я хочу схуднути і мені зараз це важко дається. Бо, напевно, це після моєї операції, я не знаю. У мене стоїть вага. Ну, можливо, щось вип'є, я не знаю. Зараз подивимося, що тут є. Дивіться, тут є. Том-Ям. я напевно його замовлю, бо я люблю том ям. І щось мені треба випити. Є фреш, я, напевно, замовлю собі фреш. Е, замовила собі фреш, том ям будуть готувати довго, десь 30 хвилин. У мене немає стільки часу, то я піду вже сюди. Я обов'язково повернусь, бо я хочу скуштувати тут. Цю кухню азіатську, як вони готують, і мені дуже цікаво. Тут і роли готують, і піцу, і такі ціни доступні. доступні. Принесли мій фреш. Добре, мені подобається. Зараз хочу піти на місцевий базар. Та купити овочі свіженькі, бо те, що замовляємо там у сільпо, там не такі смачні помідори, Його. як вот. то, що продають на базарі. Ну і все, напевно, не знаю, що сьогодні буду ще робити. Подивимось, може буду гуляти. Я багато гуляю по цьому місту, бо тут для мене все нове. Я тут була тільки пару разів. Перший раз це була екскурсія, другий раз з друзями, і от зараз третій раз ось такий базар. тут. Людей небагато. Сьогодні неділя люди відпочивають, напевно. Це ми такі безбожні. Ой, мені потрібні гарні помидори. Зараз пошукаю. Яку ціну я не 335-395. А мені можна там грам 200. А у вас карта є? Дякую. А вот такой с труфелем предлагают взять Сейчас возьму Добавляю. Добрый день Добрый, дякую. Ну что, скуштуем дома Сыр Это калорийная такая страва але трошечки, небогато Можно Хочу зайти в этот супермаркет Обещала вам показать, что продают Но по-моему не показывала Обычный супермаркет, но тут якобы продают товары из Европы. Я лично пришла за арахисовой пастой сюда мороженое. Аптека в Мукачево, видите, яка гарна. забрать забрать свои таблетки, которые замовляла на интернете. Какой-то шоурум, сейчас зайдем, посмотрим. Не, не бойся, магазин. зайдем в магазин ева мне надо там кое-что купить хочу карандаш для глаз смотрите какой инжир красивые бабули продается я себе вот взяла три штуки по 10 гривен штука Сибирочка. ну там и да Добрый день. Добрый день. Добрый день. надо этих бабулечек поддерживать Видите, она собрала урожай и продает инжир. А я инжир люблю. И я видела, что он Мукачева он тут растет прямо во дворе. Ну, мне кажется, здесь мягкий климат. И вообще хочу сказать вам, что когда я сюда приехала, мне Мукачева чем-то напомнила. Вот когда в Крыму есть там вот балаклава, виноградники вот этой балаклавы. Это долина, забыла, как она называется, очень похоже. Мукачево очень похоже на эту долину. Между Севастополем в сторону Ялты. Вот эта долина. Тоже такие там пагорбы. Не горы, а вот только они начинаются. И тут точно так же. Мне этим очень мукачево и понравилось. Но именно природой. Я еще не уверена, захочу ли я тут дольше быть. Возможно, какое-то время захочу пожить тут. В центре Мукачева Продолжаю гулять. Тут очень много вижу бездомных, как, или бездомных детей, или чьи это дети. Я не понимаю, вот они просят деньги у людей. Привет, как вас зовут? Пойдемте мороженое куплю вам. Будете мороженое? Морозово, идемте в магазин. Да. Да. Можете? Я могу и мороженое купить? Может, а может я вам что-то куплю Это какая-то моя маленькая девочка. Видите, знаете, Бог мой, вы купите на малютку зеленый. Что купить? Малюк зеленый. Это что, это йогурт? Да, что есть, то зеленый, малыш. И мне купить? Добрый, я сейчас зеленку, куплю, аптест... я им дам. Да, в аптест... А в аптест... что это такое в аптеке? Малютка зеленый. А, это для питания? Да, да. Из... Сказать, это малютка а нет, Сказать, нет, Сейчас куплю. Добрый? Да. Дай. Идем мороженое куплю. Малютка Зелена. Куплю этим детям малютку Зелену. Идемте мороженое сперва покупать, да? да? Сейчас купим и мороженое. Какое любите мороженое? Заходите, заходите. Идите, выбирайте мороженое. Идите, выбирайте. Сейчас... И тут продают мороженое? Да. Добрый день. Да. А у вас продается мороженое? Нет. А где продают? На, том, на той стороне, по-моему. Да? О, ну давайте тогда хотя бы каких-то конфет, чтобы я с детьми уже не ходила. А, там, может, конфет каких-то взять вам? Да? Ну давайте две пачки. Вот, скитлз будете? Uh -huh. Ну давайте, какой выбирайте там каждый себе? Такой. Да, бери. Вот такой. А, а ты какой? Красный или розовый? Бери вот такой вкусный. Дети чужие, хорошо. я не хочу, чтобы они уходили ну, со мной далеко. Без мамы. Ну, они тут у всех Ну а что делать, жизнь я. у них, видите, какая? Дайте Она два ты сникерса. Тоже. Ты там ты. Я сейчас еще по сникерсу вам возьму. А карты могу рассчитаться? Да. Давайте. Ну там у них мама еще. такой. Есть помню. мама, я что-то тут не видела. Она просит там детское питание, Такое да. для, для малюка, чья называется. О, видите, вам монета кто-то надавал, да? Накупила вам богато чего. А что они хотят? Я не водичку А, еще. водичку. Ну давайте еще водичку им возьму. Шо, шо. Какую вы хотите Сейчас водичку? Дайте две штуки им, каждому, да. На одну. Саш, 30 гривен набери. Э, карту я разрахуюсь. На. Все, да? Спасибо, угу. гарного дня. Дякую, Идем в аптеку зайдем. Добрый день, а есть такое питание, чешу? Малютка називається, зелена, чи як воно називається. Ну маленький, в коляскі у них там ребенок. Давайте. А, а друга там до скільки? От пів півроку і вище, так? Да? з картою. Забереш мамі а даш, окей? Окей. Добре, дякую. Тримай. Тримай. А, це це? Це ти хотів? Ну все, іди. Гарного то бедня Иди до мамы Иди до мамы В общем, не знаю там Я не, не, не много для них сделала Это вообще как бы ничего У меня сейчас не так много финансов Но, хоть я это купила Не знаю Поможет ей это, не поможет Мороженое не купила, друзья, не было Тут магазина рядом с мороженым А я не хотела с чужими детьми их уводить Непонятно куда, это было бы неправильно Думаю, что Китлс по сникерсу. Понятно, это неправильная еда. Но дети хотят сладкое. Все любят дети сладкое. Знаете, даже денег мама может забрать. Или папа. Они могут забрать у них деньги и ничего детям не купить. А так я им хоть сладости купил. Надеюсь, ну, все будет хорошо. Зайду еще один магазин. магазин. Зашла в какой-то дешманский магазин. Сейчас тут посмотрю. У меня надо тарелочки. Такое обожаю. Это очень вредно. Я сейчас не кушаю такое, потому что у меня лишние килограммы, вы знаете, поэтому... Милые сердечки. Я, знаю, возьму два таких сердечка. Хотела сказать вам, друзья, что мне очень нравятся эти серьги, которые я купила себе розовые. Хоть это и не Ван Клифф а оригинал просто серебро в столичной ювелирной покупала. Единственный минус в них, что они вот провисали тяжелые, у них английская застежка. И я нашла лайфхак. Я просто одеваю в ушко, потом фиксирую такой прозрачной застежкой, она силиконовая. Она ко многим сережкам идет таким дешевым, а потом защелкиваю. И видите, прекрасно все держится. Просто в голову пришла идея зафиксировать именно в начале силиконовой застежкой, а потом защелкнуть английскую. И держится, и они не провисают, не отвисают вниз. Многие девушки знают, бывает серьга тяжелая, вниз поворачивается. И видно наполовину застежку. Этот вариант, лайфхак вам поможет. Супер. Если что, вставлю фотографию, как выглядят эти силиконовые Застежки. И вы используете их. Так, ну что, я купила вот такие два красивых блюдечка в виде желтых сердечек. Просто потрясающий цвет. И мне нужен был карандаш. Я хочу стрелки делать коричневым цветом. Поэтому я взяла карандаш вот такой по акции в Еве. Бренд Ламер, по-моему. Ну, что-то такое недорогое. 80 гривен стоит. Вот такой вот. Цвет очень редкий оказался. Я по двум магазинам ходила, и ну, только во втором увидела 402 номер. Просто мне иногда нравится коричневая стрелка. Она кажется такой, вот знаете, растуш... ну, более мягкой. Ну, вот такой карандашик. У меня, конечно, не очень хороший цвет. М -м а, это другой. Это какой-то механический, или как с ним? Я не понимаю. Его точить надо или не надо. Ну, красивый, в общем, цвет. Ой. И купила себе станок по скидке. 298 гривен. Венус. 5 лезвий. И он там, типа, премиум считается. Он так стоит почти там чуть ли не 500, почти 600, а так за 290. Вот видите, он такой с серебряной ручечкой. И тут два к нему. А, нет, одно к нему лезвие идет. Одно. Пять лезвий. Серебряный, прикольный. Ну вот и все. Сейчас буду готовить обед себе. Много манго, инжир, клубничка с виноградом. Это я порезала мелко разный срок, который у меня есть. С кедровыми орешками, с труфелем и обычной моцареллой. Ну, так видите, как погрызла немного. И творожок с курагой воды с лимоном. Так что приятного аппетита. Друзья, ну, в общем, хочу сказать вам, что суши здесь, ну, роллы готовят не очень вкусные. Очень водянистый рис. Вот этот вот. А вот тут вот очень маленькая, тоненькая авокадо. Прям, ну, прям... Ну, вообще, маленькие, тоненькие. Видимо, они только открылись. Сейчас, кстати, попробую. Не совсем знают, как правильно рецептуру соблюдать. Либо экономят. Но очень много риса. Все остальное очень тоненькое. Так что те, кто заказывает в Суши Хард Мукачево, не, не рекомендую. Не рекомендую.